Так, ребят, всем привет. Мы Саня. Саня неизвестный ему домой. Где только с армии приехал я. Что пропал, так внезапно меня уже целый год не было уже. Машина моя Жига, если вы ее помните, была у Сани в гараже. Не знаю, что с ней, потому что их последний раз, когда прощались, он обещал, типа, починить ее там, типа, сделать пушкой бомбой вообще. А что на самом деле там с ней, я даже без понятия. Сейчас вот стучусь, а он не открывает все. Ну, блядь, попробовать ключи посмотреть на старом месте, если остались. Сейчас глянем ключики. А, вот, точно. Через заднюю дверь уже можно заходить. Там были ключи у меня. Потому что, как я помню, Саня тоже мне месяц, как я в армии отслужил, звонил, сказал, что машина в гараже стоит, а я на вахту поехал. Во, все, эту дверь открыл. Хорошо, я в доме. Саня, Сань, ты дома? Саня. Странно. Ну, О, а ты что делаешь? здорово. Здорово. А я стучу, тебя нет. Или ты только подъехал? Да я только приехал с командировки. А, это что там стоит за машина у тебя? Да вот, прикупил. Что это так? ПХ? Ну да. Нихера побогател, что ли? Ну так, немного совсем. А чё, где моя Жига? А в гараже стоит. Ты только не пугайся сильно. Да, что там не так? Да я ее в порядок привел просто. И до командировки еще пока на работу ездил. Погоди, стой, не рассказывай. Я хочу ее увидеть сначала, а потом будешь рассказывать. Ну давай пойдем. Ей пизда или она в охуительном состоянии? Ну, технически она вся исправна, а вот по внешке ей немного плоховато стало. Так. А, стоп, где номера? Что за наклейки? Ну, она немного. Арест? Да, Ты что? да, знаешь, когда в гонках участвуешь, не такое случается. В смысле в гонках? В каких? Ну, ты прокатишься сейчас на ней, поймешь. Где литосы, что Григорий Юрий отдавал тогда? Да, когда от ментов уебывал, в ямку попал, нахуй, диск лопнул один. И решил разные колеса поставить? Ну да. Что, блядь, даже арест на капоте? Она ж на штрафстоянке стояла с месяц, наверное. А когда ты ее забрал? Ну, перед тем, как в командировку уехать, я А, ее пригнал, в гараж поставил и думал, успею вернуться до того, как ты придешь, чтобы ее в состояние привести. Но не успел, видишь? хорошо, я понимаю все. Вопрос. Мы ж ее с тобой красили. Что с капотом? Что он весь в Ну, краске? я же говорю, она на улице простояла сколько, когда была на штрафстоянке. А дверь что, поменял? В поворот неудачно вошел. Заебись. Но я же говорю, по технически она все исправна абсолютно. Типа вообще нюансов никаких нету. Она едет бодро, Хоть заведется. да, она спокойно заведется по ходовке, все в порядке. Она чисто вот по внешке, видишь? Дай ключи. А они сзади тебя на полке лежат в коробочке. Угу. Ты хотя бы ключи получше спрятал бы. Положил туда, куда я всегда кладу. И бензина нету. Ща, погоди. У меня где-то была канистра. Ну, заводись. О, завелась. Ща еще бензика подолью тебе. Тебе до заправки доехать. Так, до заправки хватит. Ну, садись, поехали, съездим до заправки. Ну да, поехали. Попробую спустя год на ней съездить. Блин, с ней потратили.
проебались на самом-то деле. Всё, её, блядь, полирнуть, покрасить, да и все, в принципе-то. Лабаш поменять. Ты ее еще на учет теперь ставить Ты надо. вообще заметил? Я её вообще-то люк починил, он теперь открывается. Да я этот люк вообще заварить хотел. А он теперь рабочий, так что не надо. Где там твоя бэха, не вижу. Да сдавай, сдавай, нормально Сейчас всё. бы задел. Нормально, проходишь. А что за бэха-то? Да, я 38-я. У знакомого купил. Я же за границей работал в командировке. Ага, Ты видишь, она еще не переоформлена на этих, блядь, армянских номерах. я понял, понял. А я, кстати, хотел про номера спросить. А чё она такая шустрая? Ну, помнишь, что у меня движок в 4 стоял? Я же обещал его сюда перекинуть. Когда Да 4 ну. продавать буду, да, да, да. А 4 где? А хрен его, я каким-то шкитам ее продал. А, ты, то есть, поменял двигатель и продал ее? Ну да, чтобы я-то думал, там на учет будут ставить, чтобы никаких проблем не было. Я двигатель обратно поставил. Жигу, если что, тоже на учет ставил, но ее уже сняли. Что она без номеров? Я ее на учет поставил на стоковом движке, получается. Потому что только стойку ставил. А как мне ее сейчас опять на учет ставить? Я, получается, движок у друга менял, и у него должен будет твой родной остаться. Подожди, а документы на этот двигатель у тебя есть? Ох, где-то дома валялись, вот не знаю, если честно. Меня что же дома столько не было. А что с подвеской? Что машина кривая? Пружины, может, просели. Так, ладно. Так. Все, заправились. Катим. Главное, что ты сейчас вернулся, у меня деньги есть, так сейчас ее в спокойном состоянии приведем. В состоянии. Ну, очень обидно. Я тогда столько времени мы потратили на него. Да, тогда мы, видишь, еще как бы и тебе надо было уходить, так на скорую руку делали. Да я вообще не думал, что меня в армию заберут. А сейчас видишь, и у меня работа нормальная есть, видишь, на какой машине приехал. И ты уже вернулся, никуда не уйдешь, так что сейчас нормально заживем. Надеюсь. А то тогда вообще ни с чего. Повестку прислали и все. Да я сам туда охерел. Даже не Я бы, предупредили, если что бы тебя забирают. не забрали бы, не поехал бы даже не работать никуда, так видишь. Одному делать нечего было, думал, надо что-то в жизни менять. Так, ладненько. Что с колесами? Что задние большие, маленькие, передние маленькие какие-то? Да это нормально, просто сзади 15 стоят литос, а спереди 13, видишь, блядь. Зато ты крутой. На крутой тачке ездишь теперь. Да, хочешь прокачу, кстати? Так, ладно. У тебя компрессор есть в гараже? Да. Че, забыл уже, что ли? У меня же все есть для машины. Поехали в магазин. В автозапчастях. Поехали. А то я боюсь, Жигуленок не доедет мой. Не, я же говорю, он спокойно доедет. У него по ходовке все это стабильно. Ладно, стартуем магазик. Да, поехали. Все, запчасти взяли. Сейчас покрасим ее тогда. Сделаем все красиво. Надеюсь, надеюсь. Ну, бэшка у тебя ничегошная. Ну да. Еще причем понял, мне ее чисто как друга по дешману отдали. Надо будет потом с тобой как-то на неделю съездить ее переоформить. Так, ладненько. Давай тогда загоняю Жигу сейчас. Там, может, ты не заметил, там, если что, на скорости руль немного уводит. Да, Из-за того, что колеса разные. Плюс еще ширина передних разная. Ее так, немного уводит. окей. Так. Давай сейчас ты, наверное, загоняем
ты поедешь за колесами и обуешь сразу резину, а я начну Хорошо. покраску. Хорошо, давай. Давай сейчас тогда через сколько примерно будешь? Ну, пока до города еду, ну, короче, час-полтора примерно так. Ой, к тому моменту я, наверное, думаю, закончу. Самое главное наклейки сейчас тратить. Пока ты ее отмоешь, пока наклейки. Да, еще и тренировку надо содрать. Ну да, а то она уже выцвела, надо новую клеить. Мгм. Да ладно, сейчас что-нибудь придумаем. Да, Потом надо обязательно. будет ехать переоформлять. Не одному тебе, мне тоже. А, еще ж, да, точно. Но это уже с меня. Еще ж надо штрафы будет заплатить. Ну, заебись. А сколько? Блять. Порядком. Я тебе так просто скажу. А где ты так катался? Не буду тебе говорить все. В городе, что ли? Надо знать места такие. Я все равно узнаю. Ну, может быть, в У меня будущем. знакомый в ГАИ работает. Не бойся, он и мой знакомый тоже. Я запрошу камеры с видеонаблюдения. Ну, узнаешь, правда, так узнаешь. Ты хоть в трезвом состоянии был тогда? Да, я ж что-то, блядь, я же за рулем никогда не пью. Надеюсь. И вопрос, ты ли за рулем был? Да. Ладненько, давай, текай за колесами тогда. А я начну покраску. Да, давай. Начнем с капота. Как же заебался. О, Сань, ты все стоишь, куришь. Ну да, надо сейчас будет уже спать идти, а то что-то заебался, знаешь, с той машиной. 2 дня ее делали. Ну, нечего было так ушатывать. Да чё? Она всего лишь-то по внешке была ушатана. Так, ну ладненько, давай ребятам покажем, что тут за лайба теперь. Да, давай. Вот такая пушка-гонка, ребят. Саня еще и номера съездил в ГАИ забрал. Как и обещал, штраф заплатил, номера забрал. Короче, за этих 2 дня, что мы тут в этом гараже колупались, мы с нее сделали пушку-бомбу. И, наверное, уже сейчас съездим, если по возможности покатаемся, если Саня не против, если не сильно устал. Да, и, наверное, выложим ее на Авито на продажу. За сколько, Сань, думаешь, уйдет она? Да, думаю, знаешь, думаю, тысяч за 200-250 можно ее спокойно отправить. Ну, с учетом того, что... Не, если на этом движке, то подороже можно. Ну, смотри, просто людям же в любом случае придется переоформлять, опять движок перекидывать, это гемор, поэтому цену особо не будем ломить с тобой. Не, ну давай. Потому что в любом случае я же все равно буду свою тоже бэху продавать, надо же дальше двигаться. Так что за 200-250 спокойно можно продавать, Ага. я еще бэху продам, и баланс у нас с тобой нормальный будет. Хорошо, да, я хотел предложить, может, ее, если вот так, может, кому под проект, там, под дрифт корч. Им же похер с каким Ну, движком. смотри сам, типа, я в любом случае буду бэху продавать, и бюджет на стой будет. Типа, если хочешь, можешь заниматься дальше жигой. Не-не, все, ее сливаю, надо брать передний привод как-то. Жига меня не очень устраивает. Да, может, приорку возьму. Ну, смотри сам. А то все на приоры смотрю, ездят такие крутые. Да, что после жиги на приор, мне кажется, самое то будет. Ну да, но только знаешь, это ж какая жига? Априори-то будет обычная. Ну да. Ну ладно, сейчас временно у батьки в тачку возьму тогда покататься. Лексуса Иванова. Если даст, конечно. Мгм. Пока жигу буду продавать, чтобы ее не ушатать. Ну, если что, если, смотря как там, может, я бы их продам, может, я тебе на приору накину. Ну, посмотрим. Может, там есть знакомый чел приор продает. Ну, она у него после хорошего ремонта такого, ну, в идеале вообще. Но сильно заниженная она. Ну, съезжу-то, а сам посмотрю, что там, почем, как она. Ну, я тебе адресок тогда скину в телегу. Ага, хорошо. Че, может, прокатимся? Да, поехали. Так. Ну чё, как ты, Максон, привык уже более-менее к машине? Ну, более-менее, да, ездить можно. Ну, Ну, шустрая. страшно зимой, да?
Ну да, пошустрее намного стало. Я ж обещал, что из нее турбопушку сделаю. Ну вот. Теперь бы от этой турбопушки избавиться. Да, у меня есть там пару стритрейсеров знакомых. Думаю, заберут его спокойно у тебя. Ну, смотри, самое главное, чтобы у меня не было проблем никаких с гайцами с ней. Не будет, все, ну типа по базе чисто абсолютно. А то мне видео скинули одно. Что за видео? А я тебе потом покажу. Увидишь. Да я догадываюсь, наверное. Там с видеокамер наблюдения. Но мне уже В городе. показывали в ГАИ. Показывали? Да, конечно, показывали. Ну вот, увидишь это видео, посмотришь. Drop. Too fast. Drop. Too furious. I'm too fast for y'all, man. Drop. Too fast. Drop. Too furious. Oh, I'm too fast for y'all. Oh, you just came home from doing a bid. Tell me what you gon' do. Act a fool. Somebody broke in and cleaned out your crib. Boy, what you gon' do? Act a fool. Just bought a new pair and they scuffed your shoes. Tell me what you gon' do. Act a fool. Now them cops tryna throw you in them county blues. Boy, what you gon' do? Act a fool. Talking about gats, traps, cops and robbers. It's 911, please call the doctor. Evacuate the building and trick the pigs. Since everybody want a piece, we gon' split your wig. See some fools slipped up and overstepped their boundaries. You bout to catch a cold, stay the fuck from around me. Your peeps talking about what kind of shit's he on. You'll disappear like poof. Bitch, be gone. You think 12 gon' catch me? Give me a break. I'm supercharged with a hideaway license plate. It seems they wanna fingerprint me and give me some years. They'll only get one finger while I'm shifting gears. I got suede on my roof, wood grain on the dash, sheepskin on the rug, golden grain in the stash. Hydraulics all around, so I shake the ride. We go front, back, and side to side. Some punk just tripped up and made you spill your drink. Tell me what you gon' do. Act a fool. Now your car just stopped on an empty tank. Boy, what you gon' do? Act a fool. If you got late bills and you lost your job, tell me what you gon' do. Act a fool. If you bout to get drunk and you ready to mob, boy, what you gon' do? Act a fool. Let's take it to the streets, cause I'm ready to cruise. Just bought me and my cars all some brand new shoes. And the people just there, so I love to park it. And I just put a computer in the glove compartment. With my pedal to the floor, radar on the grill, TV in the middle of my steering wheel. Ясненько. Не, ну так и хорошо. Вот с резиной бы химичить что-нибудь. Ну а что ты зимой нахимичишь с резиной? Это машина заднеприводная. Ну, липучки может снять, поставить шиповки. Да, не думаю, что поможет с такой мощностью. Думаешь? Это тебе не стоковая жига. Ну да, по факту. Ну, тоже тема хорошая. Так, ладненько, поехали домой, ставить ее в гараж. Ну да, да надо уже время позднее, наверное, спать ложиться. И завтра поеду это свою переоформлю, чтобы она была на русских номерах. И уже выкину, получается, ее тоже. Ну, я съезжу, получается, до ГАИ. Узнаю, что там вообще по страховкам, что делать, не делать. Угу. И будет уже дальше видно. Ну, я, наверное, даже, скорее всего, завтра уже продам свою машину, потому что у меня там знакомый скупщик один есть. Ага. Он типа у меня готов уже забрать ее. Блин, тачку на мойку надо гнать. Да, моя тоже немного грязная уже стала. Надо тоже будет завтра на мойку заехать. Ну да. Так. Ну, так фарбовая ничешная. А, да, забыл еще, ребят, сказать, а лобовое изменили. Тогда разбитое было, жестко Ты разбитое. покажи им, как мы ее отполировали. Да, сейчас что показывать, если она грязная?
Ну да, лак виден, вон как звезды отражаются. Наклейку сзади сняли. Думаю, спойлер поставить и решетку назад. Если в течение 2 дней не продам ее в сторону, посмотрим, как будет выглядеть. Диски красивые, 17-е, да? Или какие они тут? 16-е. 16-е? Да. Ну, бомба вообще. Ладненько. Всем до встречи. Хорошего дня, вечера, утра. Не знаю, какое у вас время суток. У каждого по-разному. У нас в данный момент ночь. Желаем всем приятных просмотров дальших. Если кому нравится, оцениваем, ставим лайки и комментарии пишем. Добавьте, что можно еще добавить к этим видео, к этим роликам. Всем удачи! Ахайо.